Всех приветствую на нашем канале. Вот таким вот образом очень просто можно сделать полочку для хранения колес зимней резины, летней соответственно. Увидел здесь в магазине, продаются такая металлическая полочка, крепится якобы к стене, ставишь колеса и они подвешиваются к стене. Решил изобрести сам. Сделал опять же планочки. То есть здесь 3,5-4 сантиметра шириной, толщиной не полтора, наверное, сантиметра. Просверлил дырочки сверлом и закрутил саморезы. И на обычные подвесы прикрутил к бруску к стене. Таким вот образом. У меня вот, видите, не рассчитал здесь немножко. Пару сантиметриков не хватило ширины бруса. Соответственно, одна покрышечка вот таким образом торчит. С этой стороны также. Просто прикрутил к стене, приколотил и на подвесы тоже прикрутил на саморезы. Подвесил покрышки, теперь они не стоят на полу, не мешаются, не спотыкаешься. То есть высоту смотрите в зависимости от вашего потолка. Таким вот образом покрышки висят, нисколько не мешаются. Очень удобно для хранения. Используйте такой совет, подписывайтесь на наш канал. Будет много интересного. До новых встреч!